Французы, верните себе свои права! Я видела солнце. Оно коснулось моей руки. Я видел короля. Он коснулся моей головы. Верни нашему королю! Люди рождены свободными и равными в правах. Да здравствуй, национальная ассамблея! Берегите мой бедный Версаль. Король бежал! Не может быть предательства гнуснее. Я говорю, короля надо судить как врага. Мы должны не судить его, а с ним сражаться. Это будет день торжества гражданских добродетелей. Надо биться. Будем биться. Восстание – это право, данное всем. Мы все граждане, все братья! Я останусь с вами наперекор вашей ярости! Час жизни свободного человека дороже станет жизни раба! Я с горечью высказываю эту роковую истину. Людовик должен умереть ради того, чтобы жила отчизна. Мои предки. Моя кровь.